все впечатлим на фоне флагов в центре моста. Так, тут фонарь, правда. Главное туристов не шибить. Тут много ходит впереди и сзади. На другую сторону перейдем. Мостика. Мужик какой-то прячется от меня. Ну ладно. Для тех, кто любит военные рассказы и сказки, вот кораблик военный. А тут на воде установлена большая мачта. Пошка